Вон они. Две. Побежали. Видишь, палочки заготовлены уже. Тут на доске катался. А я был, кстати, что-то вот этого ни палки, ничего не было, не стояло. Давай им косынки. Они привычные им здесь стоять. Это, на этом месте. Я здесь их поставлю. Здесь тем более поглубже. Это, наверное, те две. Они сюда перелетели. Все удобно. Заготовленки кто-то поставил. Ой, скользко-то как. Ну что, поставились? Что получается? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 штук. Посмотрим. До завтра пускай стоят. Сейчас посмотреть. Первый. Гляну сейчас. Что-то бурыхтается. Тишина. Первый посмотрю, что ставил. Косынки, телевизор, все подряд. Все, те не буду смотреть. По-любому возить. Поплавок притопило. Вот, притопленный. Посмотрим, что тут за ночь к нам. Вот один, вон второй поплавок.
Косыночки стоят. Не, балдерис. Балдерис. Это уже не смешно. Балдерис. О, плотвичка. Хороший, Вань. Смотри, какая. На самую драную косынку. Я же говорю, как обычно, ничего нового. Вон, смотри, какая косынка. Жесть. О, вот вичка. Вот так, блядь. Стандарт размер, да? Да. Запуталась, как обычно. Ну, в ту зиму наоборот, там вот. Да. А в эту вот сюда все ближе. На эту сторону. Что? Сейчас выйду. Конечно, как без ветра-то. Так, под берег. А это что? Это тоже, но я весь не сломлю. Я не пойму. Тогда вот эту надо чуть вперед продвигать. Вот туда. Ну, это он там плавал вчера. Да. Бесполезно. Хорошо. Коротенький, легенький. Так. Вот этот теперь. Так, стоит глубоко. Тишина. Последний что? Оп, не понял. Косынка, походу, одна уплыла, Вань. Да. Телевизор. Ох, ничего себе тут. Сорожки набилась. Давай, я держу.
Один. А вот смотри. А, это же. Блять, я что-то мне показалось, как будто эту я там привязал. Все, ёпт, коронавирус нам не страшен. Голодными не останемся. Наверное, 28-я. Ничья. Там все 35-ки стоят. 35-40. С той стороны что забежал. Кстати, плотва ни хера не по дну, да? Ну да. Видишь, работает. Да? Ну, чешуя у плотвы это. Чё? Нихуя еще она, значит, не листилась. Чешуя вон это, видишь, сползает легко. Она когда не листится у нее, а или наоборот. Блять, что я не помню. Она должна жесткая такая быть. Вообще такая жирноватая, блядь. Так, ну знаешь, что надо? Наверное, от те передние. Может туда надо? Не, ну поближе сейчас их поставим. Я, наверное, зря их так на глубину запиндючу. Видишь, она где попалась, они поближе все стоят. Туда, где? Да, к берегу. Вот это хорошо стоит. Сейчас так вот его сюда. Прям. Не знает машина. Да нет, здесь яма, здесь глубоко. Ну. О, блядь, все, каяк. Не, вышло. Вот так пускай стоит. Да. Так, ну что, время обед. Сегодня 30-е, снегу уже ворошило сколько. 30 марта, очуметь. Вот снег сыпет, мороз. Косынки молчат. Иду, короче, проверять. Сейчас обед проверю. И до завтра, наверное, трогать не буду. Спасибо. Тут что-то с этим коронавирусом непонятно. Можно из дома выходить, нельзя. Куда можно, что можно. Ничего не понятно. Поэтому сейчас пока возможность есть, проверю. И до завтра пускай стоят. Все видно будет крутило-то. Если передвигаться нам запретят, то, наверное, снимать буду завтра. До сюда я доберусь. Проблема. Ладно, посмотрим сейчас, что будет. Телевизор криво стоит. Зацепился. Походу пусто.
Кстати, с утра что-то было. А сейчас тишина. Короче, ничего нового. Как обычно, днем вообще бесполезно. Да. Днем глубокая тишина. Раз, два, три, четыре. 5, 6, 7. 7 получается. Ну ладно. Все, до завтра пускай стоят.